В 1941 году кот Оскар был на борту корабля, который потерпел крушение. Его подобрали на корабль «Казак» в октябре, который был атакован немецкой подлодкой. Погибло множество моряков, но Оскар вновь чудом спасся. Его подобрал корабль «Арк Роял», но уже в ноябре корабль постигла та же печальная участь. Кот трижды был на волосок от смерти, так же, как и Вайолет Джессоп. Она была стюардессой на том самом «Титанике», спаслась в шлюпке. Через 4 года на борту «Британики», который тоже затонул. Также до этого она была на «Олимпике», когда тот столкнулся с другим судном. Подпишись и узнай много нового.